гидрокомпенсаторы стучали на машине, на колени. И на горячую стабильный стук шел. И потом один прекрасный день поехал долить чуть-чуть масла. И я у него увидел, там вот такая штука продавалась. И купил, залил его. Где-то через минут 2 перестали стучать гидрокомпенсаторы. И вот сейчас у сына тоже Гранта спорт, у него тоже вот, когда заводишь машину, стучат компенсаторы. Вот ему купил. Вот, чуть-чуть стук был. Ну вот, сейчас заливаем это чудо-смесь. Так, друзья, утро, да, холодный, движок, 6 градусов. Однозначно звук меньше стал. Второй день уже проехали на Супротеке.